Сложные погодные условия, метель, обледеневшие дороги и нулевая видимость стали причиной массового ДТП на Кронштадтском шоссе в южной части канадской провинции Альберта. В районе города Брук столкнулось около 70 автомобилей. Информация о пострадавших уточняется. Движение транспортных средств на этом участке дороги после ДТП частично закрыто. Водителей просят переждать бурю в населенных пунктах канадского шоссе около Калгари. Трасса была перекрыта. Между тем перевернутые полуприцепы блокируют другие проезжие части поблизости. Ожидается, что полосы движения на запад шоссе 1, примерно 200 км к юго-востоку от Калгари, будут закрыты несколько часов. Власти убедительно просят в настоящее время не передвигаться по местным автомагистралям. Из-за метели, обледенения и плохой видимости Южной Альберты и большая часть восточной окраины провинции сталкивается с весенним штормом с предупреждениями о ветре и снегопаде, которые накрывают эту территорию.